Ага. Слова благодарности ребятам скажете? Да, обязательно. Ребятки, спасибо вам за ремонт колодца. Мы уже старенькие, нам век доживать. А плохую воду мы в детстве напились такой воды. Так что, слава Богу, что вы, и всего вам добра и хорошего, как говорится, настроения всегда. Спасибо. Я еще пишу стихи, отправляю их в космос. Это вот Оксанка мне в интернет отправляет мои стихи. Так что я специалист по стихам. Как вот мочу номер, я говорю: Оксанка, ты хоть ошибки-то другой раз исправить. Я же ночью пишу. Встану ночью, раз, и написала. Не смеюсь. Вот так что вот такая я старушка.